Привет всем! Сегодня будем смазывать инструмент гибридная силиконовая смазка Uni-S. Вы видите несколько образцов, некоторые уже смазаны, а некоторые еще нет. Итак, приступим. Эти пассатижи у нас не смазаны, эти смазаны. Как видите, как они легко работают и как работают эти пассатижи. Приступим к смазыванию. Мы используем гибридную силиконовую смазку Uni-S. Для смазывания ее нужно наносить в разные места. Сочленение пассатижей. После этого разрабатываем, и вот на глазах пассатижи начинают двигаться уже как у людей. Удаляем излишки смазки. Вот так работает смазка. В итоге, если не хотите, чтобы ваш инструмент клинил, пользуйтесь гибридным силиконовым средством Uni-S. Удачи вам!